Озеро Мировое. Рыба плескается, лес. Замечательный уголок нашей жукской природы. Озеро Миловка. Большое, красивое, лесное. Дальняя часть озера Мировка. Как я повторяю, оно имеет подковообразную часть. Вот эта подкова, которая находится сейчас подковой, дальше от дороги чем-то. Здесь все покрыто тиной. Дикие деревья. Пни какие-то заросшие. Только сказку об русалок снимать. И картины рисовать. И жизни русской природы. Довольно живописное и красивое место. Это ближняя к дороге часть озера. Более красивая. Гладкая вода, лодочки стоят, идиллию только забор нарушает вдали. Видите, рыба плавает, здоровая рыба. Что ж там за порода такая рыба? Уж поймал карпа. Техническая неисправность. Уже ловит рыбу. Видите, борется рыба и уж. Подойти близко не получается, берег проваливается. То кого? Змея или рыба? Видите, змея рыбу тянет. Уж поймал рыбу. Уплыл подальше.